Я вам скажу, это очень хороший момент. как Тайсон не дает передачу Марло штрафному майданчику. Передача, а на Видите, да, нет, там все три побежали в одну линию. Тайсон повертает Марло. Самый высокий игрок Шахтера забивает гол. Ну, вот вам. Хотя численное преимущество игроков Динамо в обороне абсолютное было. Но здесь нужно отметить прекраснейшую передачу. Тайсона, Ну, Марлас не, не на свой рост, звісно, исполнил просто блістяще. У мене запитання до крайніх захисників київського Динамо, чому м'яч так спокійно літав? Олександр ну, Шовковський на ваших екранах можемо лише Давайте, ну, зрозуміти так, його відчуття. Давайте дивитися атаку за початку. Это Факульда Ферейра, да, мне кажется? Так. Да, Факунда Ферейра, прошу прощения. Ну, он действительно... Он... Прошу прощения. Марлос видовав, так, первую передачу. Но тут, как спокойно, на линии штрафного майданчика был Тайс. Вот мы видим, да, получается, не успел добежать Антуныш. То есть от него... вот атака уже опасная Шахтера. Пока повторы.